Петр Царевич в тонкой ковке брата превзошел в сноровке. Вещь по книжке заграничной выкует, но грать отлично, кое в чем от чертежа, и отменно хороша. Ну а брат не отстает, инструмент любой скует, борону, косу, топор и решетку на забор. Глянуть дорого и любо, ни одной засечки грубой в их работе не встречали. Братьев чтят односельчане, а Петра зовут притом не иначе, как царем. Всю окрестность сторожили, воины его, дружины. Видите, богатыри, и числом их 33, лишь узнает о разбоях. Петр Царевич созывает микрошком своих ребят, на разбойников летят. Те, заслышав их подковы, по добру и по здорову, убираются подали, чтобы их не заковали, и за 39 верст до села не сунут нос. Братьев срок женить настал, Петр Царевич подыскал по сердцу себе девицу, Златошвейку, мастерицу. Катя, дивная краса, изумрудами глаза, на лице ее сияют, косы златом отливают, кудри вьются на висках, а румянец на щеках, словно лепесточки роз. Петр к венцу ее повез, свадьба славная была, только жаль не дожила до венчания кузнечиха, и встречала повариха матушкою посаженной у крыльцов молодоженов. Не было в живых отца Алексея кузнеца, тезки самого царя. На исходе декабря повар кум его Игнат года 3 почил назад. Да на то ведь Божья воля, меньше людям житель доли. Молодые после свадьбы зажили в своей усадьбе. Ладно, весело и дружно, все имея, что им нужно. Для супруга Катерина шьет рубахи, что картины, златом, серебром, узом, блещет, услаждая взор. Узелков нигде не видно, и царю надеть не стыдно. Ну а что Иван Кузнец, он покуда под венец не повел свою зазнобу, с ней они решили оба свадьбу осенью сыграть. Настенька невеста звать, поварихи дочка эта. Красотой тонкой, светлой отличается она, расторопна и умна. Жили так и поживали, Петр с Иваном бед не зная. На селе у них порядок, в каждом доме есть достаток. Каждым годом он крепчает, слушают односельчане. Мудрый суд Петра во всем и зовут его царем.